Привет, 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 песеры, с вами Морж и еще один финальчик на моем канале. На этот раз Лиги Европы. Как обычно, финалы мне подгоняет лучшая турнирная группа в РУ-сообществе турнира номер 1. Ссылка на нее в описании, ссылка на нее в закрепленном комментарии. Там же ссылки на мой телеграм, в котором я пощу новости и всякую херню. Я думаю, вы понимаете, о чем я. И ссылка на мою личку в телеграме, если тебе нужно задонатить на мобилочку с российских карт. В общем, ребят, все по стандарту. Значит, у нас играют сегодня Мурат Кадынбаев, фамилии надо читать правильно, он будет играть под эмблемой Реал Сосьедада против Алишера Дружинина. Он играет под эмблемой Спарты, и именно состав Алишера вы сейчас видите на своем экране. Вот такая вот у него расстановочка, вот такой набор игроков, так сказать, можете делать пометки, как играют ребята, и сами будете играть лучше. Ну а теперь переходим к составу Мурада. У Мурада состав вот такой, дорого-богато, так сказать, много эпиков и достаточно непопулярная схема с двумя атакующими полузащитниками и даже Роном на центральном нападающем. Ну посмотрим, как эта схема проявит себя в игре. Уверен, матч будет интересный, так что запасайтесь чайком, давайте переходить уже на поле. Ну и погнали. Огромное спасибо Алишеру за то, что он записал этот матч. Я надеюсь, он вас не разочарует. Ну что ж, начинает с центра поля именно Алишер. Давайте смотреть, как он будет развивать свою атаку. Передача на Модрича. Тот находит Сона на левом фланге. До Левандовского мяч, к сожалению, не доходит. И Мурат начинает свою атаку потихонечку разгонять. Матеус отдает на Месси. Передача на Гуллита. И сразу же пытался найти в разрез передачи Роналду. Но Роналду не нашелся. Защита пока что справилась. Левандовский. Классный пас пяткой, куда дальше? Левандовский, ну это здесь надо забивать, Шмейхель на месте, но, к сожалению, на отскок он уже не реагирует. Ребята почему-то не захотели записывать повторы. Ну, тут уж что поделать. Сон открывает счет, и, собственно, Спарта выходит вперед. Понятно, что вратарь спас, но, к сожалению, первым на добивании был игрок противоположной команды. Снова передача была через центр с Роналду, но, к сожалению, мяч утерян, и Спарта опять бежит в свою атаку. Срезка уже с другой стороны. Гутти отдает на Криро. Казимира подключает Месси на правом фланге, но здесь Робертсон будет первый на мяче. И Сон начинает свой забег. Против него Александр Арнольд. Сон сможет оторваться Сон, но не смог сделать подачу. Арнольд все-таки мяч у него забрал. И Месси находит уже Гуллита в центре поля. Гутти хорошо начинает открываться по левому флангу, куда будет идти передача. Пока никуда. Передача пошла назад на Ирвина. Ирвин ошеломительный навес, и Криро у нас оказывается в офсайде. Да, мяч залетает в ворота, но тут офсайд прям очевидный. Никаких вопросов к решению судьи по этому поводу нет. Куртуа будет вводить мяч в игру. 15 минут уже ребята отыграли, и один мяч пока что горит на табло, хотя уже два мяча побывали в сетке ворот. Передача на Сона. Сон мяч теряет. К сожалению, не справился он с управлением, так сказать, с управлением телом, и мяч был потерян. Так, снова перехваты идут в центре поля, достаточно большое количество брака в пасе, и в атаку идет Реал. Матеус на правом фланге, ошеломительная подача будет идти, Месси, маленький Месси забивает гол головой. Вот так вот и открылся, и собственно, сравнял счет на 20-й минуте. Алишер пропускает, а Мурат, конечно же, радуется. Ну, посмотрим, сколько мячей будет в этой игре. Прошлый финал у нас был не слишком яркий, всего лишь в один мяч закончился матч. И прям сказать, что супер-мега много моментов. Хороший мог бы быть удар. Но удар, к сожалению, не вышел. Особо большого количества моментов не было. Здесь у нас уже пока середина только первого тайма. Уже 2 мяча забито. А что будет к концу, я, конечно, предположить пока что не могу. Наша игра иногда выдает жесточайшие сюрпризы. Матеус на правом фланге снова есть у него время и развернуться. Передача на Гутти, пас на Криро. Гутти оказывается в офсайде, судя по всему. Да, немножечко забежал, не выдержал линию, и, к сожалению, атака, которая могла быть вполне перспективной, захлебнулась на этом моменте. Куртуа вводит мяч в игру, борьба в воздухе, и мяч все-таки остается у Реала. Нет, есть перехват от Спарты, но, к сожалению, тут снова перехват от Реала, и причем фол где-то тут у нас произошел. Значит, Спарта, скорее всего, да, Спарта будет
начинать игру со штрафного удара. Робертсон отдает на Левандовского, пока что мяч сохраняют, и Мбаппе по правому флангу начинает забег. Ошеломительная подача, будет, нет, не будет Левандовский первый на мяче, не получается у него переправить мяч в ворота, передача на Гуллита, и Гуллит... Нет, все-таки не справился Гуллит с Казимира, тут они друг с другом справлялись, и мяч все-таки остался у Казимира. Левандовский хорошо мог сейчас выходить в свободное пространство, к сожалению, не получилось, и Реал снова бежит в атаку. Не получается, Робертсон перехватывает мяч, Левандовский отдает нам Мбаппе, не прорвется, к сожалению, Мбаппе. Снова мяч уходит на другую половину поля. Достаточно много ошибок, что с одной, что с другой стороны. Но при этом ни одними, ни вторыми ошибками пока что ребята не пользуются. И счет у нас все еще ничейный, а уже 37-я минута. Робертсон здесь первый оказался на мяче, пытается развить атаку Спарты, но снова офсайд. Уже третий офсайд, да, у нас за игру. Достаточно большое количество офсайдов. У меня, на самом деле, не так уж часто они бывают. Арнольд у мяча, вводит мяч в игру, Месси здесь, да, не смог побороться, и снова Спарта пыталась начать свою атаку, и снова брак в пасе, к сожалению, не дает эту атаку развернуть. Реал с мячом, передача на Гутти, хороший пас, Ирвин, ошеломительная подача, но здесь Куртуа первый на мяче. Конечно, если бы Матеус оказывался, естественно, с такого расстояния, он бы замыкал вообще без каких-либо проблем, но... К сожалению, первый не оказался. Месси передает передачу на Александра Арнольда. Матеус, снова Арнольд, снова будет ошеломительная подача, но куда-то совсем не в штрафную, прям вообще непонятно куда. Ошеломительный удар от Казимира, хороший удар, крепенький, но Куртуа на месте. Классно, если бы влетел, конечно, было бы очень красиво, на самом деле такой прям хорош, с достаточно большой дистанции, направлено в угол. Ну, Куртуа справился. Куртуа, на самом деле, великолепный вратарь у нас спец. Всем рекомендую даже обычную карточку, если у вас нет хорошего вратаря. Нет, не долетает мяч до ворот, хотя удар нанесен был, но слишком большое количество защитников, и там мяч просто затерялся. Спарта пока что отбивается, уже, наверное, будет сейчас свисток, и не даст судья атаку провести. А может и даст Левандовский. Нет, все-таки теряет мяч Левандовский, и звучит свисток. Ну что ж, 3-2 по ударам, вот так вот ребята, что называется, вровень идут, по одному мячу забито, и мы, конечно, сейчас будем переходить ко второму тайму, в котором и решится на самом-то деле, кто возьмет... Лигу Европы, да, это финал Лиги Европы, поэтому оно и будет решаться. Гуллит, передача на Гутти подключает Ирвина по флангу, не получается у Ирвина отдать передачу, Канцело становится на пути к мячу, но сразу же мяч теряет, тут уже Гутти играет в перехвате. Гуллит пытался сунуть мяч в штрафную площадь, не получается, мяч у Реала еще сохраняется, снова удар от Казимира, снова ошеломительный, но в этот раз он не попадает в створ ворот, к сожалению. Ну что ж, Куртуа будет вводить мяч в игру, 48-я минута у нас. Левандовский, конечно же, поборется. У Левандовского нормально все с игрой головой. Де Йонг отдает нам Мбаппе. Мбаппе делает небольшую паузу, ждет, пока подключатся партнеры по команде. И здесь Канцело, к сожалению, не справился с Гутти. Мяч выходит за пределы поля. И теперь уже Шмейхель будет вводить мяч в игру с другой стороны. Идет верховая, Криро хорошо играет головой, он может побороться, мяч, да, все-таки остается пока что у Реала, но снова плохая передача, и мяч потерян. Гуллит начинает прорыв, а куда отдавать, а тут Криро, ну что ж, хороший удар, тоже так крепенько пробивал с подкруткой в дальний угол, но Куртуа снова на месте и пока что оставляет свои ворота на замке. Гутти в центре поля отдает на Криро, Матеус по правому флангу начинается забег туда и идет передача, и здесь Роналдо не оказывается первый на мяче, первый оказывается Бастони, и пока что угрозу уводит. Верховая передача, ой-ой-ой, вот эта ошибка, и я не знаю, как здесь не запихнули, мяч хороший, снова удар, снова Куртуа на месте, Гутти у нас пробивал, да, в предыдущий момент вот здесь вот могло бы быть очень опасно, хорошо положил... Алишер игрока перед игроком противника, и мяч попал в него. Итак, происходят у нас замены. Барелья выходит, Леау выходит, Холланд выходит. Короче, тут куча суперзамен, Месси выходит. Вот так вот меняется у нас состав. 5 человек, да? 5 человек, замен у нас всего 6, и центральный защитник тоже у нас получает замену. Ну и посмотрим, какие сейчас замены сделает Мурат. У него состав побогаче, так сказать, но пока что это богатство прямо на поле сильно не видно. Хотя, конечно,
конечно, стоит отметить, что Реал второй тайм начал явно более активно, чем Спарта, уже было несколько хороших моментов, и, в принципе, были голевые, вполне могло залетать. Идет верховая подача, не получается пробить у игроков Реала, и Арнольд подхватывает мяч, но нет, все-таки мяч потерян, Спарта будет начинать свою атаку. Идет хороший заброс на месте, сразу же передача на Ляо, отлично, Холланд, Ляо, вот здесь нужно просто максимально быстро это все дело разыгрывать, Месси, нет, здесь уже следующая передача уже не прошла. Мне кажется, как-то Холланд и Ляо не слишком весело бежали вперед, могли бы бежать повеселее, и, конечно, эта атака могла закончиться чем-то более серьезным. Месси, идет ошеломительная подача, не получается, к сожалению, ошеломительная подача, и, собственно, будет мяч вводиться из-за боковой. Куда будет кидать Месси? Давайте смотреть. Кидает он на Борелью прямо в центр, и сразу же идет подача на Холланда. Холланд выпрыгивает, пробивает, большой головой играет, но, к сожалению, мяч не попадает даже в створ ворот. Для Шмейхеля, так сказать, работы не прибавилось. Макелеле, мы видим, выходит у Реала Сосейдата. Ну, хороший Райкард, я вижу, уже вон отсвечивает на поле, тоже его не было в первом тайме. Ну, посмотрим. Гвардиол здесь становится на пути к мячу, и угловой у нас будет. Так, 67-я минута. 23 минуты до конца, и пока что у нас паритет. Возможно, будет и дополнительное время. Идет верховая подача, Борелья пробивает, Шмейхель на месте, прям по центру шел мяч, хоть и удар был вроде как ошеломительный, но никаких проблем для Шмейхеля он не составил. Вот Дрогба еще вышел, Кровь вышел, я так вот по фамилиям смотрю, кто на поле. Ой-ой-ой, ну здесь надо забивать, и не получается. Вы видите, какой хороший момент, и Шмейхель тащит этот мяч. Да, вратари сегодня показывают себя очень даже неплохо, что Куртуа, что Шмейхель, такие достаточно опасные моменты вполне себе берут. А вот это ужасная ошибка, Кровь, да, и Кровь этот момент, к сожалению, использует. Ужасающая ошибка от центрального защитника, от Алишера, который играет у нас под эмблемой Спарты. Обидно пропускать такой мяч, когда вроде вот паритет этот, и вроде сейчас ты только сам мог забивать гол, тут только вратарь потащил, и вот такой вот пропускаешь. Ну что ж, что поделать, PES у нас игра своеобразная, и, к сожалению, без ошибок или еще чего-то у нас тоже не бывает. Месси, Ляо отлично нашел, и посмотрите, как Шмейхель тащит. Просто не в себя тащит Шмейхель. Я уже просто видел мяч в воротах. Во-первых, великолепная передача на Ляо. Ляо отлично скинул. Вот. И удар хороший. И как этот мяч потащил Шмейхель, я вообще не представляю. 10 минут у нас всего лишь остается до конца. Алишеру надо отыгрываться. Мураду надо удерживать счет. Но я надеюсь, это все не превратится в тягомотину и распасовку на своей половине поля, а у нас будет дальше идти атака на атаку, потому что мы именно такие матчи любим смотреть. Борелья отдает на Казимира. Так, Ляо находит Холланда, снова Ляо, должен быть мяч, да, мяч есть, все-таки успевает Алишер сравнять счет, итого 2-2, и 5 минут у нас до конца. Судя по всему, мы будем уходить в дополнительное время, а может быть даже и в пенальти, такое вполне себе тоже возможно. Ну, поглядим, PES у нас реально игра непредсказуемая, тут все за пару минут может абсолютно поменяться, причем абсолютно кардинально. Гвардиол здесь справляется с Месси. Мяч у Реала, передача на Райкарда, он выигрывает верховую борьбу, Дрогба, Кровь сразу же подключает Александра Арнольда по правому флангу. Идет ошеломительная подача, Дрогба не оказывается первый на мяче. Конечно, если бы замыкал, могли бы быть огромные проблемы для Куртуа. Ну и, наверное, последняя атака, передача на Холланда, заброс, точнее говоря, на Холланда, но здесь Бекенбауэр становится на пути к мячу. Пока что Спарта мяч сохраняет, а вот и теряет, да, вот и теряет, и, скорее всего, атаки, наверное, уже не будет. Нет, снова потеря, и фол, да, нет, не фол, судя по всему, офсайд, да, произошел офсайд, и, к сожалению, атака не прошла. Арнольд забрасывает мяч на Де Брюйне. Тут Райкард подхватывает, мяч все еще у Реала, наверное, последняя атака, и ее не будет. Звучит финальный свисток, Робертсон перехватил мяч. Уходим в дополнительное время, 9-7, 8-6, все равно плюс-минус более-менее равенство по ударам. Видно, что ребята и боятся ошибиться, вот, и с другой стороны все равно играют достаточно открыто, показывая вполне себе красивый
и интересный футбол. Сразу же пошел на заброс на Холланда, Холланд не открылся, и вот такая вот потеря мяча вообще была не обязательно. Тем не менее, мяч все еще у Спарты, Холланд отдает на Барелью, Месси, и сразу же идет передача на Холланда, но, к сожалению, не доходит. Райкард находит Дрогбу, Дрогба пытался отдать на Кройфа, не прошла передача, снова Спарта несется в свою атаку, которая тоже почему-то не заканчивается ничем. Снова попадает мяч то в игрока, то какие-то просто перехваты, то слишком слабый пас, и пока что выстроить ничего не получается. Де Брюйне отдает на Перишича, да? Там же Перишич вроде. Казимира, Барелья, и куда будет идти передача? Никуда пока не будет идти передача. Райкард находит Дрогбу, распасовка с Райкардом и подключение по правому флангу, собственно, Александра Арнольда, который не смог отдать нормальную передачу, и забегания не произошло. Макелле идет в перехват, Перишич не доходит до мяча, а вот и что-то опасное. Идет ошеломительная подача, да, и мяч влетает в ворота. Ну, тут уже очень хорошо открывался итальянец у нас по правому флангу. И, само собой, хорошая передача. Ляо на 103-й минуте выводит, собственно, Спарту под управлением Алишера вперед. Ну что ж, время-то еще есть. Время еще есть и отыграться, и даже забить пару мячей, чтобы победить без пенальти там и еще чего-то, а мы за этим всем наблюдаем. Только первые 15 минут у нас заканчиваются, сейчас, я думаю, будет свисток, вот он и есть, и нас впереди ждут еще 15 минут, в которые, может быть, что-то произойдет. То, что повлияет на результат матча, причем повлияет кардинально. Реал у нас будет разыгрывать с центра поля, Макелеле, и куда идет передача, идет на Дрогбу, будет пробивать, нет, не будет пробивать, Перишич, подача, Дрогба, Куртуа снова тащит, да, удар не то чтобы был прям сильный, но достаточно такой неприятный, и вполне себе мог залетать, но Куртуа здесь справился, у Дрогбы тоже отличная игра головой, поэтому он вполне себе мог зажигать, собственно, троечку на табло возле эмблемы Реал Сосьедада. Так, куда у нас сейчас развивается атака? Ляо, снова Ляо, Холланд, Холланд дальше будет отдавать, да, будет дальше отдавать, но Ирвин, ой, снова ошибка, вот это ужаснейшая ошибка, хороший прием мяча, да, здесь Месси мог, конечно, тоже натворить делов, снова такая неприятная, очень неприятная ошибка, и мог бы быть мяч. Пробивает игрок Спарты, попадает в защитника, к сожалению, мяч пока в ворота идти абсолютно не хочет. Жак Канцело пытается найти Холланда, длинной передачи, Холланд сразу же отдает пас Месси, и с подкруткой в дальний, да, пытался пробить с подкруткой в дальний, снова попадает в защитника, но атака на этом еще не закончена. Идет верховая подача. Не оказывается игрок Спарты первым на мяче, тем не менее у Спарты мяч пока что еще оставался. Холланд здесь не справился даже с передачей, и атака Реала уже начинает разворачиваться. Наверное, последняя атака, да, 120-я минута уже. Будут, если сейчас что-нибудь залетит, Дрогба один, посмотрите, ой-ой-ой-ой-ой, и Куртуа снова тащит. Блин, как обидно, вот на самом деле как обидно, но атака еще продолжается, и все-таки звучит финальный свисток. Что ж, я поздравляю Алишера Дружинина с победой в финале Лиги Европы. Спасибо ему за матч. Мурат, не расстраивайся, тебе тоже огромное спасибо за матч. Я уверен, у тебя это будет не последний финал, и мы с тобой еще встретимся. Ну, а свое мнение о матче вы можете написать в комментариях, с удовольствием все это дело почитаю. На этом, ребят, прощаюсь. Ссылки на турнирную группу в описании и закрепе, другие все полезные тоже там же. Так что далеко не разбегаемся. С вами был Морж, до новых встреч, пока-пока.